Вот мы и продолжаем, люди вольные, разжигать наш мангал, пищевой костерчик. Угли уже почти готовы. Скоро начнем жарить вкусное мясо. Я так думаю, минут, так сказать, через 15 будет готово. Да. Ну что вам сказать, разжечь было не очень так-то тяжело. Ну и как бы здесь не так уж и холодно за счет костра, греешься. Но если бы была плохая розжиг был плохой, мы бы тогда не разожгли. Но и угли помимо того еще и хорошенькие, что прихватились сразу как бы. Безо всякого, да? Да, безо всякого труда. Хороший топорик, который нам в этом помогал. Ну и еще и мега турбопенза. Да, вот она стоит, дует. Доминская печь, блин. Да, очень хороший. А вот и шашлык идет. Да. Шашлык несут. Отлично. От него пар уже идет. Так еще что, убирать турбопензу или пока не надо? О, дрова что ли? Нет, это турбину. Или пусть пока горят. А куда убирай ее? Все, выключайте. Ну давай. Там кнопка есть. Кнопка есть. Стой. Я не знаю. На, пока подержи. Вот это. Я сам. Все, я выключу. Держи, надо убрать ее, а то расплавится. Ты снимаешь? Да. Так. Убрал. Потом со Каково ваше временем мнение? очень хорошо разожглось, особенно когда под рукой есть хорошие разжигатели. Вон и наше мясо. Да? Да. Как-то это больше получается. Я не любитель снимать. Ну вот, теперь приступаем К жарке мяса. мяса. Ну ладно, пойдем.